Приветствую всех на самом лучшем канале о силе мысли и подсознания. Сегодня я вам расскажу, что делать, если вам приснился кошмарный сон. Или еще хуже, если вас мучают постоянно какие-то страшные сны. Особенно если вас мучают страшные сны с каким-то страшным сюжетом, кто-то за вами гонится, или что-то случается там с вашими близкими, любимыми людьми во сне, и вы в ужасе просыпаетесь и с радостью осознаете, что это сон. Слава Богу, что это сон. Если такие сны у вас повторяются или бывают, что делать в таком случае? Конечно, какими-то фармакологическими средствами здесь никак не поможешь. И многие люди просто надеются, что этот сон кошмарный у них не повторится. Надеюсь, что больше не повторится, думают они, и ложатся в следующий раз спать, и в надежде, что этого сна страшного больше не будет. Но мистики и люди, которые владеют своим сознанием, йоги, монахи там и так далее, те, кто очень плотно занимаются своей духовностью, наверняка знают, что всем этим процессом можно управлять. И он не такой уж сложный на самом деле. Сегодня я вам расскажу, как этого всего избежать. Если вам приснился страшный сон, и вот вы проснулись, первое, что вам нужно, не двигаться. То есть первое, что вам нужно, это не двигаться. Вы, например, вы можете приоткрыть, может быть, один глаз, там, чтобы осознать, что это был всего лишь сон, но двигаться нельзя. Почему? Потому что собьется состояние. Если вы сдвинетесь тело или встанете и начнете ходить, вы сбросите это состояние, и вы не сможете сделать следующий шаг. А следующий шаг состоит в том, чтобы вы проснулись, поняли, что это был кошмарный сон, вы не двигаетесь своим телом, и вам нужно обратно закрыть глаза и войти в свой сон уже в осознанном состоянии. То есть вам нужно уже в более осознанном состоянии войти в свой кошмарный сон снова. Как вы это делаете? Вы вспоминаете сюжет сна. Предположим, за вами гнался какой-то монстр во сне. Вы опять в своем воображении, в уме воссоздаете этот сценарий, эти декорации сна воссоздаете у себя во сне, которые были, воссоздаете у себя в воображении и погружаетесь все глубже, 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 не теряя при этом осознанности. Это важно. То есть вы уже второй раз входите в свой этот сон. Первый раз был он неосознанный, второй раз вы уже сделаете его осознанным. А если вы сделаете его осознанным, как вы наверняка знаете, в осознанном сне вы можете управлять сценарием сна, вы можете менять там все. И вот ваша задача второй раз погрузиться в этот ваш кошмарный сон в своем осознанном состоянии. И вот вы погрузились в сценарий сна кошмарного, и если вы не двигались при этом, вы погрузились, вы почувствуете, допустим, монстр за вами гнался, вы почувствуете опять этот сон. Он станет для вас таким же реальным и живым, как будто вы видите настоящий сон. Но теперь вы уже осознаны. Теперь вы можете взять этого монстра и силой своего воображения сделать с ним все, что вы захотите. Его можно превратить в куст какой-нибудь, розы, или вы можете его превратить в камень. Вы можете сделать из него пыль. Допустим, за вами гнался монстр, вы сделали вот эту всю процедуру, о которой я сказал, и превратили
этого монстра в пыль. Вы можете прям там же, в своем уже осознанном сне, в своей практике, потрогать эту пыль, тактильно ее почувствовать в своем воображении, в полусне таком, и осознать, что все, чего вы боялись, превратилось в пыль, и этого нету, все ваши страхи напрасны, и вы наполняетесь уверенностью в этом, в своем осознанном сне, наполняетесь силой, внутренней мощью, и на этом пике выходите из своего вот этого контролируемого, осознанного такого практики сна. Выходите, и вы сразу почувствуете совершенно другое состояние. Это очень хороший метод, я им пользуюсь уже очень давно. И после этого кошмарных снов у вас будет все меньше, и они вообще в конечном итоге сведутся на нет. Буквально сделайте так 1-2 раза, если все качественно, четко сделать, глубоко, интенсивно. Все, можете попрощаться со своими кошмарными снами, больше они не будут повторяться. И вы уже и бояться не будете их. Вы уже перестанете их бояться, этих кошмарных снов, потому что вы знаете, что в любой момент, если они повторятся, вы знаете, что делать. Ваша сила в ваших руках, в вашем сознании. Вы обратно делаете все вот эти шаги, о которых я упомянул в этом видео, и спокойно меняете свой кошмарный сон на любой другой сценарий, который вы хотите. Например, если вам снится, что с вашими близкими что-то случилось страшное во сне, вы возвращаетесь в свой сон также, то есть вначале, первое, вы не двигаетесь для того, чтобы вам обратно было легче зайти, и в эти слои подсознания. Далее вы сохраняете осознанность, входите в этот пласт сознания, так скажем, в полусонное, в предсонное состояние, в сонное состояние входите полностью осознанно, возвращаете сценарий сна, то есть обратно начинаете его в начальной стадии прокручивать, какие-то образы вспоминать из сна, и он уже сам начинается запускаться. Вы входите в этот сценарий сна, который вы видели, который вас до этого пугал, но теперь вы в осознанном состоянии. Допустим, вам приснилось, что с вашим близким человеком, любимым, что-то случилось. И вы меняете. Теперь ваш близкий человек полностью здоров, он благополучен, успешен, все с ним хорошо, все с ним прекрасно, он счастлив, вы, может быть, его обнимаете. Все, вы сделали, вы поменяли сон. И вы начинаете чувствовать себя совершенно по-другому. И на этой волне позитивных чувств вы выходите из своего сна, контролируемого. И все. Вот и вся практика. После этого больше кошмарные сны к вам возвращаться не захотят, потому что вы с ними поступаете таким образом, вы их меняете. Также таким образом меняется и будущее. Если зрители моего канала уже знакомы с силой мысли и знают какие-то основы, они понимают, что именно при такой практике, когда мы глубоко в себя погружены, мы наиболее сильно влияем на свое подсознание и меняем свое будущее. Поэтому, вроде бы, казалось бы, такая простая практика, она облегчит ваше эмоциональное состояние после кошмарного сна. Но еще, и если посмотреть в это более глубоко, эзотерически, вы таким образом меняете свое будущее. Это тоже очень классно. Поэтому, если вам будут сниться какие-то кошмары или какие-то неприятные события во сне, ни в коем случае не позволяйте им снова возвращаться и брать контроль над вашим разумом, над вашими чувствами, даже во сне. Даже во сне вы
Вы хозяин, вы творец, и вы можете это все изменить. Важно об этом помнить всегда. И если вы знаете определенные практики, определенные техники, вы легко это поменяете. Очень легко. И у вас не будет уже никаких кошмарных снов, никаких неприятных. Вы будете видеть только хорошие, приятные сновидения. Я это говорю по своему опыту. У меня очень давно нет никаких кошмарных снов. Вообще никогда. Раньше были, вот я на них стал тренироваться, и все. Они исчезли, их нету. Так же будет и у вас. И когда ты знаешь такие практики, такие техники, и когда ты знаешь, как это все работает, то тебе даже становится интересно все, что происходит во сне. Тебе становится интересно. И даже если случаются какие-то неприятные события во сне, их можно использовать как упражнение, как повод для упражнений. И вы обратно погружаетесь в свой сон, меняете его и тем самым тренируетесь. То есть и ваше мастерство от этого лучше и лучше становится. И поэтому даже если вам приснится неприятный сон, кошмарный, хотя вы все сделали, используйте это как такой плацдарм для тренировки, как такая площадка для тренировки. И 100%, тут даже нет никаких сомнений, это 100%, если вы будете делать все, вот как я говорил в этом видео, никаких кошмарных снов у вас уже не будет, вообще не будет. Все, и прекрасные сны будут сниться. Дальше, если будете развивать мастерство свое, вы можете заказывать себе сны такие, какие вы хотите видеть. Если вы хотите куда-то какой-то опыт в жизни испытать, но у вас нет возможности, вы можете это сделать во сне и таким образом, можно сказать, развлекаться. То есть сделать ночное время, свой сон, сделать и полезным, и приятным. Это очень классно. И так вы еще будете прокачивать свою осознанность, что в деле силы мысли и работы со своим подсознанием очень и очень важно. Это важно во многих магических школах, во многих школах, которые занимаются вот воздействием силы мысли на окружающую реальность. Осознанность очень важна. И вот такой практикой со сновидениями вы ее прокачаете.